И у нас в гостях стилист Тамила Чехович. Доброго ранку вам. Доброе утро. Доброго, І до нашої теми великі, маленькі, шкіряні, джинсові, класичні, дивакуваті. Все це я говорю про сумочки жіночі. Вони можуть не лише вмістити пів вашої хати, а й стати стильним аксесуаром. Я і, власне, точно. і, власне, і власне снідано дізнавався, скільки сумок мають українки, і зараз про це вам покажемо нашу історію. А після розмова з Танілою. Давайте подивимось. Класичні спортивні з блискітками, стразами, шкіряні, солом'яні, яких тільки сумок не мають українки. Та головне кажуть і якість, і кількість. У мене три. Мені взагалі портфелі подобаються, неудобно для спини. Штук 10, мабуть, 12. У мене мішки. В основному. Одна. Доброшена. А в гардеробі 23-річної киянки Яни понад 30 сумок, і кожна має своє призначення. Ця сумка в мене ходить на роботу. Ось ця сумка така, вона вже досить не нова, але досить зручна. Всім дуже цікаво завжди заглядати, що ж в ній лежить. Із серії Клачів є такий дискотечний варіант. Дівчина працює піар-менеджером в одному зі столичних освітніх закладів. Одягається виключно у класичному стилі. Стриманий образ завжди доповнює стильною сумкою. Якщо в мене виникає якась супергеніальна ідея одягнути новий костюм під, і під них підібрати сумку, то я обов'язково йду до магазину і щось. Що шукаю дизайнер Ксенія Господінова запевняє, сумок багато не буває, але рекомендує знайти для себе золоту середину. Як ну, правило, в принципі, в арсіналі женських сумочок звичайно, від двох до шість. Не я би вибрала оптимальне кількість – три штуки. Велика на роботу середнього розміру для особливих заходів, маленький клач на побачення. Але є одна сумка, яка має бути у кожної дівчини. Зараз вот, на слуху, і те, що в принципі, мастхев а це сумка шопер сумка шопер это то, что может одеть девушка и студентка, и девушка, которая ходит каждый день в офис. Как правильно выбирать и подбирать сумки? Что варто враховывать? Какие фасоны завжди в тренде, а какие в моде саме зараз? Тамила, все-таки сколько сумок должно быть у женщины и каких цветов они должны быть? Такой оптимальный вариант. Должна быть та сумка, которая подходит именно вам лично, для вашей потребности, подчеркивает ваше финансовое состояние, вашу э, какую-то, может быть, внутреннюю сторону. Что вам подчеркивалось, было удобно. Моя сумка, например, это тоже какая-то большая, где можно положить и бутерброд, и машинку для ребенка. То есть она такая должна быть, вместительная. А, вот... я секундочку, подожди. Что? подожди. Сумочка должна подчеркивать финансовое состояние. Ну, а может, женщина или девушка не хочет подчеркивать свое финансовое состояние, а наоборот, хочет скрыть. Да, такое же она всегда хочет. Хочет это делать. Ну, э, вы говорили о большой сумке, в которой можно и бутерброд сложить и да. все остальное. Ну вот такая, например, да. да? Сумка шопер. Угу. Обожают девушки эти сумки, угу. и в частности я тоже. Но мне кажется, что такая огромная сумка, наверное, маленьким, таким миниатюрным девушкам, как вы, наверное, ну, не Абсолютно. очень подходит. Абсолютно. Да? Я э, все время с этим борюсь. Я сама шопер и очень люблю э, модные тренды. Но этот э, как раз не тот вариант, потому что маленьким женщинам э, нужно сохранять пропорции. С такой огромной сумкой ты выглядишь просто немножко нелепо. Я знаю такую фразу, что у женщин должно быть все подставить по пропорциям и муж, и машина, да, и сумка. То есть у меня, конечно, машина очень большая, но сумку я все-таки предпочитаю маленькую. Ну вот, например, вот угу. эта, это моя сумочка, я люблю, чтобы она больше, вот как бы меня напоминала, олицетворяла. И она такая аккуратненькая, маленькая, и подчеркивает мою миниатюрность. А в этой как будто бы отдельно я, отдельно сумка... Сама похожие на клатч у нас, да? Как yeah. его как, как правильно носить? Покажите. Uh -huh. uh, ну, клатч, на самом деле, это... Uh, вот, я поддерживаю uh -huh. последнюю девушку, которая сказала, что должно быть оптимально три. Я uh -huh. абсолютно согласна с этим. Одна мастхэв такая, которая на каждый день, одна uh, маленькая, вот как клатч, и одна какая-то какая вот совсем маленькая, театральная. Клатч, uh, это на самом деле украшение. То есть, uh -huh. как вы его носите, это ваш полет фантазии. Uh, нет каких-то определенных правил. Самое главное, что чтобы она была... Я люблю очень правильных форм, то есть такой вот жесткой формы, как этот или, например, вот, угу, как вот этот. Угу. То есть это летний больше вариант, Ух, такой соломенный, красиво. классный. Угу. Я люблю, когда он украшен чем-то и хорошо вмещается в руку. И опять же пропорция. Если... Большая девушка, то должен быть и клатч, достаточно большой. Если маленькая девушка, то клатч маленький. И, и, и еще такие может, детали Подскажите, как форма и размер может скрыть недостатки фигуры. Кон... Ну, что ты смеешься? Не смеешься. на самом Митта, деле, Видно, что да? ты ничего в этом не понимаешь. Не и молчи. Мужчины не понимают, это правда. Действительно, можно скрыть. Например, если у женщины ну там небольшой такой животик да, mm -hmm. или какие-то бочки. Как можно сделать? Действительно, вот этой сумкой большой, такой вот. Вот, прикрыть э, Да, прикрыть просто недостатки. А. Или, скажем так, эм, сделать баланс. То есть, если, например, э, высокая крупная женщина с маленькой сумкой, она будет смотреться нелепо, mm -hmm. и будет диспропорция. или точно так же маленькая женщина. А если м, большая женщина высокая, крупная, или даже модель вот, высокая, с классной такой вот широкой сумкой, это может, во-первых, искрыть, можно как-то да, за ней немножко спрятаться. То есть, вот так раз, и тебя половина не видно. Или, например, отличный внимание вот красным шарфом. Вот он, это, конечно, очень важный вопрос, который постоянно себе задают женщины, как правильно подобрать, подобрать сумку к своей одежде. Вот раньше, например, одевали красные туфли так. и красную сумочку. Угу. Вот. А сейчас как? Это не обязательно. Я, для меня это э, такой верх элегант, элегантности и такого женственности, такой женственности красной туфли, красная сумка. Но сейчас, к сожалению, это не совсем модно, поэтому мне кажется, надо ну, да, оптимальный какой-то вариант. Вот это, например, это э, тоже вот одна из моих любимых. Это сумка, которая подходит под все и под черное, и под серое, и под красное. То есть одна уникальная сумка, которая будет подходить по текстуре под, под все и по цвету. Поэтому не нужно покупать много, нужно покупать Три, те, которые будут вам подходить. А, тамил напоследок, вот нам, мужчинам, вот да, дайте дельный совет. Если мы захотим подарить какую-нибудь сумочку своей женщине, так. да, на что должны обратить внимание? Ну, то есть, чтобы универсальный совет был для всех, да. Есть у меня одна сумочка, которая поразит любую женщину. А, давайте, показывайте, показывайте. А, и у меня да. сейчас с собой а, ее нет, да, но я да. вам расскажу по форме, какая она. Это должна быть сумочка, которая максимально похожа на вашу женщину. Это как, в такой же форме? Ну, смотрите, ваша женщина маленькая добрая, да, вот низенькая, добрая, нежная, кокетливая. Какая должна быть эта сумочка? Это должна быть точно такая же маленькая сумочка, интересная с какими-то интересными деталями. А если ваша женщина высокая и такая как вот породистая, а. то тогда и сумка должна быть, простите меня, но хотя бы ну, девки, да, да. Очень мало времени. Коротенький ответ. А что вы думаете по поводу э, подделок? Так. Вот когда Луи Витон, Шинель можно встретить троечную, там, у, у девушки до да, где-то в метро, в троллейбусе. Это хороший вопрос. И а, на самом деле многие задают его, uh -huh. а, и мне тоже, и мои клиенты задают. А я знаю действительно классные подделки, хорошие, которые я бы носила. Но как шопер, как стилист, я не имею права, скажем, рекомендовать. У меня и же, моя женщина во мне, и стилист все время борются Поэтому, у меня, признаюсь, есть такая сумочка, на которой просто ничего не написано. Она очень хорошая копия, она мне нравится. Потому что настоящую сумку я не могу себе приобрести. Поэтому, мне кажется, очень много брендов можно выбрать себе все, что угодно по цене. Главное, чтобы это приносило, удовольствие. Правильно. Спасибо большое. У вас, вас еще в гости, нагадаю, у нас в гостях была стилиста Мила Чеховича, сніданок триває.